Добрый вечер, мои осенние листочки. Я рада видеть вас здесь. И сегодня мы вместе создадим атмосферу, полную осеннего тепла и комфорта. За окном деревья одеваются в золотые и багряные одежды. И все вокруг наполняется ароматом корицы и горячего шоколада. Сегодня я хочу поделиться с вами своими любимыми осенними моментами, воспоминаниями и какими-то находками. Вот. Пока мы с вами будем наслаждаться горячим шоколадом или чаем облепиховым, например, я приглашаю вас на осенние посиделки у камина, где треск дров создает такую расслабляющую, успокаивающую атмосферу. Так что устраивайтесь поудобнее сейчас. Налейте себе чашечку чего-то горячего. Я уже надеюсь, вы это сделали. Давайте просто проведем это время вместе. Мне уже не терпится рассказать вам, что я подготовила. Надеюсь, что вы почувствуете ту же магию осени, которую чувствую я. Начнем, пожалуй, с моих любимых осенних фильмов и книг. Какая же атмосфера осени без того, что ее создает. На многих накатывает апатия, хандра, когда становится холодно и сыро. И чтобы не погасить в себе этот огонек, умение видеть вдохновение, что-то прекрасное, что-то волшебное, мечтательное, нужно подпитывать это фильмами, сериалами, книгами, не знаю, комиксами, картинками, чем угодно, может быть, играми. У каждого это свое, в общем. Вот. Я, например, каждую осень практически пересматриваю, мне кажется, шедевр мультипликации, которая называется «По ту сторону изгороди». Я думаю, что вы многие об этом знаете, в этом мультфильме. Это, знаете, такой одновременно жутковатый и каким-то образом невероятно комфортный. Это каждый момент. И рисовка, и сюжет, и персонаж. В нем есть что-то загадочное, что погружает меня в осеннее настроение очень быстро, с первой серии. Так что, если кто-то из вас про него вдруг не слышал, я от всей души советую. Я думаю, что вы не пожалеете. Помимо этого, я люблю пересматривать свои любимые классические фэнтези, которые у всех на слуху много лет. Типа Гарри Поттера, Хроники Нарнии, Властелин колец, Хоббит. Также, например, вот менее известное это «Десятое королевство». По сути, это истории, которые просто переносят меня в какой-то волшебный мир, который так хочется почувствовать рядом, взять частичку этого мира в нашу реальность, в которой порой маловато сказки. Это, по сути, мой способ раскрасить рутину. Я думаю, это хороший способ, здоровый. Кстати, хотела спросить у вас, какие
волшебной истории вы могли бы еще порекомендовать, если вдруг вы тоже любите этот жанр? А, Я люблю, когда фэнтези без чрезмерной обнаженки, насилия. Вот. Например, «Игра престолов», я знаю, что она качественная, но для меня она не подходит, потому что я люблю более сказочное. Я сейчас вот в данный момент смотрю сериал «Однажды в сказке», точнее, пересматриваю. И, кстати, хотела заметить, что порой пересмотр чего-то родного вам даже более терапевтично, чем что-то новое. Потому что вы уже знаете, что будет происходить. Вы не боитесь, что вас что-то ранит. Вы встречаетесь вновь со своими любимыми героями, которые стали вам заочно друзьями, может быть, или какими-то вашими примерами для подражания, может быть, какой-то персонаж. Вот, так что пересмотр само по себе как терапия осенью. Вот. Это же касается и книг, если хотите, можете посоветовать какую-нибудь книгу, где ярко выражена осенняя атмосфера. Я буду рада. Было бы здорово. Вот. Кстати, о книгах. Этой осенью я прочитала, прослушала в виде аудиоверсии книжку «Убийство и кексики». Вот. Это такой детектив, но он очень уютный. И там, кстати, много, правда, кексиков, всяких кондитерских изделий. И там дела расследуют бабушки. Вот. То есть он как бы такой юмористический скорее. Там мало такой мокрухи. Вот. Знаете, мой дедушка смотрит сериалы про ментов. Но это я так отвлеклась. Продолжим. Кстати, все названия, которые я упомянула по поводу фильмов и книг, я оставлю в описании. Может быть, кому-то захочется взглянуть. Вот. Еще я хочу поделиться с вами своими любимыми моментами осени. Как я исследую леса, когда есть такая возможность. Вот. Потому что может быть, не знаю, более погружающего в атмосферу осени, чем осенний лес. Не знаю, вот возле места, где вы живете, растет ли лес. У меня возле города нет. Вот, нужно добираться несколько сотен километров. Вот. Поэтому я бываю там не каждый год, осенью, получается. Вот. Но когда я бываю, это редкие моменты счастья, правда. На лицах отпечаток осени. Вот. Не знаю, лучше всего делать прогулку по осеннему лесу ранним утром, когда в воздухе тихо и свежо, когда самая маленькая вероятность встретить людей. И когда ты очень долго поднимаешься по холму, и у тебя вот внутри такое сказочное, как вот из детства предвкушение. Ты знаешь, что на вершине тебя ждет что-то особенное. И вот когда ты наконец достигаешь верхней точки и оборачиваешься, смотришь на низину, там вот внизу какая-то деревня обычно, где отель, или там гостиница какая-то, останавливаются люди. Вот. И ты смотришь вниз на то, что видно с холма, и перед тобой открывается волшебное зрелище, когда часть деревьев еще зеленые, часть сбросили листья, вот, но большинство какие-то золотистые, коричневатые, красноватые, всех оттенков, меди, золота, вот,
переливаются как-то вот во что-то такое, причудливый ковер, в общем. И как бы такое вот покрывало лоскутное, как будто. И не верится, что это происходит с тобой. Вот, и наполняется душа таким теплом, которого хватает до весны. Вот. Лично у меня так. Я всегда, когда вот хожу по лесу, подбираю какие-то каштаны, желуди, такие вот штуки. Потом, конечно, большую часть выкидываю, потому что невозможно столько увезти с собой, просто столько не нужно. Вот, но текстура и такие, знаете, каштаны, которые гладенькие, напоминают вот такая вот приятная такая гладкость, напоминают о лесе. Потом, когда вот держишь их в кармане, случайно натыкаешься на каштан, вот, кладешь руку в карман и чувствуешь, воспоминания. Вот. Такие сокровища лесные. У меня есть очень счастливое воспоминание еще, когда мы ездили в лес. Это был Горячий Ключ, Краснодарский край. Не знаю, были ли там вы или нет. В общем, мы ездили с компанией. Вот. Мои родители, их друзья, там дети, все такое. Я проснулась раньше всех, как обычно. Очень тихо оделась, чтобы никто не слышал. Я люблю такой кайф, когда вот уходишь, чтобы никто не проснулся. Я взяла с собой фотокамеру, а на улице был туман. Вот, туман, паутина, на которой капельки росы, как вот камни, как бриллианты просто, мелкие, грозди такие вот. И рябина красная, какой-то шиповник, а на нем вот эта вот паутина растянулась, очень красивая. И я все пыталась вот ходить по этой росе, вся мокрая, и пыталась сфокусировать камеру таким образом, чтобы паутина была четкая. Это было сложно, потому что это туман, все такое, Вот, в общем, это было очень счастливое воспоминание, и в итоге мне все-таки удалось. Я вот сейчас все это рассказываю. Не знаю, может быть, несколько несуразно, не идеально в плане речи, но я искренне делюсь воспоминаниями, как с друзьями. Вот. И я очень надеюсь, что сейчас под мой голос каждый из вас постепенно расслабляется, позволяет себе освободиться от всех треволнений, забот этого дня, потому что почти каждый день приносит новые хлопоты, новый стресс. У каждого, да. И мне так хочется создать для вас сегодня такое вот уютное, защищенное от всего пространство, где вы можете просто побыть самим собой. И я надеюсь, что вам сейчас хорошо, комфортно, и что ваша душа наполняется легкостью и таким умиротворением, спокойствием. Это очень было бы здорово. Давайте представим, как с каждым вдохом вы потихоньку отпускаете свое напряжение. А с каждым выдохом чувство спокойствия заполняет ваше сердце и разум. Просто расслабьтесь, почувствуйте себя беззаботным ребенком,
освободитесь от того, что вас сейчас гложет, хотя бы на время. Это будет очень здорово. Вот, и я верю, я знаю, что у вас это получится. Вот. Пусть звуки пламени и его потрескивание в сочетании с моим голосом добавляют тепла в ваше настроение. Давайте вы сейчас закроете глаза на минутку. Вот. Закрывайте. Почувствуйте, что ваше тело становится легче, а мысли яснее. Отключитесь от городской всей вот этой суеты, от мысленной жвачки, которая, возможно, преследовала вас сегодня, не только сегодня. Окунитесь в состояние покоя, радости, как в такую теплую ванну с пеной, теплую водичку, которая дарит вам ощущение полнейшей безопасности, такого желанного комфорта. Вот. Разрешите задержаться себе в этом мгновении столько, сколько хотите, столько, сколько нужно. Наслаждаясь тем, как легко на душе. Можете открывать глаза, но просто знаете, что вы всегда можете вернуться в это состояние, когда вам нужно. Нужно просто позволить этому случиться, расслабиться. Вот. И я думаю, что на этом наша встреча уютная. Я надеюсь, что вам так тоже показалось. Наша встреча подходит к концу. Я надеюсь, что вам понравилось быть со мной сегодня. Что вам понравилось то, что я рассказываю. Или, возможно, такой вариант тоже хороший, когда вы не особенно прислушивались, но вы расслаблялись под тихий голос. В общем, самое главное, к чему я вела, что осень — это время не только хандры, слякоти и холода, но и тепла, такого своеобразного, особенного тепла, приятных моментов, душевности. Просто иногда нужно чуть больше сил, чуть больше энергии, чтобы суметь их создать в своей жизни. Вот я так думаю. Вот. Я еще скажу, что спасибо, что вы были со мной. Пишите свои впечатления, пишите о том, как вам звук сегодня. Возможно, он был чуть-чуть получше, чем обычно. Пишите о своих, возможно, традициях осенних каких-то, чем вы занимаетесь каждую осень. Может быть, вы что-то печете, какие-нибудь пироги, булочки, синнабоны, или вы посещаете какой-то парк, или что-то еще, не знаю. Может быть, что-то связанное с Хэллоуином. А вот на заднем плане вы можете видеть какую тыкву красивую. Это настоящая тыква, это не муляж. Какая тыква. Это все на ярмарке я купила. Вот. А те маленькие тыковки, которые по бокам, я сшила из плюша и набила ватой. Может быть, я уже рассказывала, я забыла. Вот. К сожалению,
плохо видно такое вот растение. На самом деле это не комнатное растение, это опавшие листья грецкого ореха и рябина. Вот. Просто, к сожалению, освещения у них недостаточно. В общем, я желаю вам очень приятных снов, спокойных и крепких. Пожалуйста, берегите себя, не простужайтесь, не болейте. И до следующей встречи.